родилась в далекой Австралии, родилась маленькая ящерка. Она была очень не похожа на других. Она очень хотела летать. Ее мечта может когда-нибудь исполниться. Это никто не знал. Она любила говорить с птичками. И заметила за птичкой перо. И собирать перья. Она нашла большой камень. И с этого камня она хотела полететь. Она махала лапками, плюхнулась и заплакала. А другие открыли рты и начали весело-весело смеяться. Ящерка собиралась полезть на дерево. Лезла и лезла, лезла и залезла. Они болтали с птичкой. Птичка угостила ее желудями. Она рассказала птичке, что хочет на небо, как она. И ящерка подумала об этом. У нее выросли крылья. Ее мечта сбылась. Она закрыла глаза и начала взлетать. Она была очень рада, и дерево зацвело от ее полета.